Вот ребята, второй день. Вроде все живы, здоровы. Сейчас будем готовить завтрак. А на завтрак у нас грибной суп со сливками. Так-то деликатесы мы такие в походе практикуем. Потом спускаемся за оставшейся частью продуктов. Вот. Обустройство лагеря, как обычно. Дрова, туда-сюда. Ну, что хотели? Это вам не дома сидеть. Телевизор пялится-то. Себя покажи. Вроде выспан. Такие тут красоты. В общем, начало второго дня, отправляемся за продовольственными товарами. Спускаемся, забираем все, что вчера не успели взять. Ну как не успели, то, что не влезло. Идем за продуктами, в общем-то. То есть сегодня опять день спуска и подъема. Да, Жека? Да? Да, место. Вова! Что-нибудь гаркни. Будем заправляться. Ну что, вот так происходит все. Самолеты в небе. Внизу салют. Да, кибальчишу. Вот кибальчиш у нас. Серега. Красавчик. Молодцы, ребята. Он Санек. Как живу. Санек как огурчик вообще. Ага. Братка. В общем, спускаемся за продуктами. Второй день. Начало второго дня, так сказать. То, что вчера не смогли взять, сегодня добираем. Ну, на спуск час-полтора, наверное, уйдет. Ну и подъем также часа 2. Ну, день сегодня такой рабочий. О! Красавцы. Ну так мы и ходим, гуляем. Лыжи вон, я лыжи поломал. Видите, гипс. Карту купи, лапай. А вон оно, дерево. Вот так и гуляем. Ну, наконец-то мы спустились за продуктами. Если честно, устал больше, чем вчера. Час 30 спускались. Вот так у нас ребята загорают. Вот так у нас ребята прохлаждаются. А
Сколько градусов на дворе? В голове, Ну. по ощущениям, 15 точно. Серега, температура сколько сегодня? Есть? По ощущениям, Денис, супер солнышко. Тепло, в общем, тепло. Сейчас загружаемся. Оставшиеся продукты и валим обратно на стоянку. Обратно понесешь сам. Кирпич остался. Естественно, я устал вообще. Поспать. Вот здесь фотокорты, блин. Фото нас только без своей рожи. А чё? Не удалась, да? Рожа не удалась. Сейчас губы прям так буду бить. Ну щечками. Тут все целоваться лезть. Все, вот они. А я на Голубятня. Макс веселый. Веселый, настроение. Огонь. Всех огонь. Что, перейдем? Дальше в бой. Погнали! У нас все весело. Мы не унываем. Тормозишь, колонну тормозишь. В общем, у нас перерыв, перевал. Практически поднялись, но сил вообще нет. Я как вызатый лимон. Просто не могу уже. Сколько нам еще? Минут 30-40 подниматься. Тяжко. Я буду чай, колбасу, корешок, майонез. С погодой сегодня повезло. Хотя были предпосылки к осадкам, но вроде распогодилось. Да? Что ты снимаешь сейчас? Мишка выйдет, тогда будет интереснее снимать. Тогда будет веселее, да? Ну давай. 12 минут 6. Мы вот крайне уже практически дошли до лагеря с Жекой. Вон Жека, жив-здоров, вот сейчас без лыжи. сломал себе палочку. Всякое бывает. Ну, и идет просто вот по лыжне, можно сказать, пешочком. Можно и так иногда ходить, но не всегда получается. Ну чё, мы прорвались, так сказать. Юра пилит дрова, если можно услышать. Ну вот, сейчас будем таскать. В общем, за дровами идем. Второй день надо дрова. Обязательно. Без дров никуда. Снега по уши. Греться-то надо. У костра сидеть, байки травить. По-другому никак. Ребят. Труд везде должен быть труд. Ну, пилим сухой кедр, который уже мертвый. И на костер.
Начало третьего дня. Все живы-здоровы. Вокруг лагеря ночью рысь бегала. Сейчас мы завтракаем. Сварили кашу пшенную. Вот так это все происходит. Кофеечек. Пойдем следы посмотрим. Вот она здесь бегала. Ночная гостья. Что погода портится, давление растет. Прохладно становится, однако ночь холодная будет сегодня. Вот это сверху, вот это не должно быть. Воды много. Вот такие мы добрые дела делаем. В Ергаках принесли скворечник. Че? Второй сама полезет в него. Красавец. А мы с тобой не провалимся? Да не, нормально. Полезет. Нет. Нам подадут. Давай, Подождите, стойте. А он все едет и едет. Я-то! Женя, ты за меня держи. Дайте руку. Руку мне дай. Кто свободный, дайте руку. Руку дай. Папарацци кругом одни. Некому помочь. Женька, я боюсь. Я тут падать тягай. Дайте топор. Ты так кулаком. Давай топор. Достанешь? Дай. Все. Добивайте вы. Все, папочка, я повесила. Все зафиксировано. Вот. О. Третий день начался. Сейчас гулять пойдем. Погода вроде так ничего. Единственное, немножко снег идет мелкий-мелкий. Ну ничего. Холодно сегодня очень. Морозно. Переодеваемся, собираемся. Убегай, видео снимаем. Гулять вышли. Идем в цирк. Макс нас снимает. Улыбаемся и машем. В общем, дошли мы до места. Цирк. Все снегом, конечно, завалило, ничего не видно. Но мы это сделали.
Дорогу! Дорогу. В общем, ребята, метет конкретно. Ничего не видно. И погода нынче в моде. Солнышко. Что, возвращаемся на базу. Метет, да, ветрище. Морозно. Поехали потихоньку. Ладно. Улетел. Иха! Иха! Опансон. Саня упал. Едем потихоньку. Стоп. Стоять. Стоп. Вот так и спускаемся. Давай! Погнал! Да! Вот так мы спускаемся. Блять, вместе с тобой упал. Давай, Вова! Давай! Саня шлепнулся. Санек, помаши маме ручкой. Вот. Давай! Вот такими мы маневрами добираемся до лагеря. Давай, давай! В гору бегом, а с горы коверком. Но Саня весь в снегу. Палку потерял. Ищи давай. О, конечно, подъем это очень тяжелый труд. Очень, очень, очень. Не описать словами. Да, Саня? Это мягко сказано. Ну, спуск есть свои преимущества. Давай уже жду. Давай, давай. Сейчас Вова мастер-класс покажет по спуску. Давай уже. Красавчик. Ну что, погнали? Рванули. Так, потихонечку сейчас попробую снять. Всем привет! Да. Иха! Погнали! У-у-у!
Тирям-тирярим, тантирям, тирям-тирярим, тантирям. Всем фальва. Давай! Пошел! Че, Саня, как? Вообще, можно сейчас левее уйти. О, Вована едет. Пошел. В общем, снегопад конкретно сегодня. Но оно того стоило, вот этот подъем. Тяжело было вообще. Зато спускаться милое дело. Сейчас где-то ребята там догоняют. Вот как... Бери ко мне сюда. Сейчас прямо поедем. Куда? Вон туда, отсюда самото будет. Ну, практически дошли до лагеря. Немножко осталось. Санек. Позади колонны. Чешет. Чтоб я сдох. Вроде немножко распогодилось. Вот Вова уже полетел. И вот, наконец, мы добрались. Добрались. Наконец-то. Мы. Все, добрались. Мой дельтаплан. Все в адеквате. Моим плечам. Какая веселуха. Это вам не кухры-мухры. Вот, Олег вернулся. Кто здесь? Я чувствую, это Дискач. наша песня. О, ходи ближе. Что, один на маху? Серега, короче, ты нельзя прийти еще. Она даже поднимет твой, он классно прям. Чего ты скажешь? Плохо ехал? Ой, разбираться. Ну, блин, да я на улице сейчас никогда не катался. Фантазер, ты меня называла. Такая. Это, еловочка, как это? Черновочка. Можжевеловка. Кто будет? Ну и треки у нас, так сказать, кому за 90. Ночью Олега рассказывал страшную историю. Напался снег, он пытался руки выпить. Труселяк убежал. Что, серьезно? Не было такого? Да, не было сегодня. Договариваешься ты на Олега. А что думаешь, Юра сполосил из гир? Слушайте, Игорь, ручей перестал бежать. Я говорит, пойду посмотрю. Олег вперед. Дискотека кому за 90. Кому за 90?
А, Питере пить, Питере пить, Питере пить. Пошла вторая. Конечно. Второй куплетик. Подъем делает, да? Хорошо связи нет, да? Да идите вы нахуй. Заебали. Максим Фагеев. Ой, Фагеев. И Костя. И Костя. А сейчас вместе раздобишь огромные плюхи размером с большую печать. И охуительно нюхать. Челябинские круче торчат. А в Питере пить, в Питере пить, в Питере пить. В Питере пить, в Питере пить, в Питере пить. Погнали! Остапа понесло, что ли? Это да. Давай, кому налить? Господи. Сеньор, никто, да? Ай-яй-яй. Вот хотел налить. И при всем при внешнем покое